вышел в туалет, зубы почистить такое. Первый прилет был где-то дальше. Я постоял, послушал, что это не у нас, и второй прилет прилетел прямо над нами, получается. Повезло, чтобы летали лягла так, чтобы меня не придавило. Я сильно переживал, чтобы меня спасли до ночи, потому что там очень холодно. Я думаю, всего водой меня там обрело. С этого ну, там прорвало все-таки. Отопление, все. Я весь мокрый, думаю, до утра я тут нахрен замерзну. Поэтому очень хотелось, чтобы откопали до ночи. Вот это все. Отчаяния никакого не было, ничего. Парни работают, все как бы... Верим в парней, верим в победу.